А, а вы с дружиной тут? Да, да. Okay. А вот, э, у нас так сложилось, что пришлось и мне нужна помощь, и супруге тем более. Вот. Относительное питание диета тоже сбалансировано. Очевидно, это не просто питание, а, связано с нашей потребностью. Это учитывается. Короче говоря, подход с точки зрения пользы пациента, которому нужно питание, которое, которое бы его устраивало, есть у которых аппетит отличный, но, наверное... Іноді щось привозять. Що касается нас, у нас э, ні проблем, ні яких-то особих пожелань А як дружину звати? Можна з вами теж познайомитися? Мене, Олексій, дуже приємно. Це так мило і так необачно, що ви вдвох.